Зеленский пригласил журналистов посмотреть на его кабинет и представляет, а вот здесь Мария. Она со мной в одном кабинете работает. Мне без нее нельзя, никак нельзя. Судя по всем обстоятельствам, я так понимаю, что Мария Левченко, а это супруга Гагиашвили. Она, наверное, еще и детокс организовывает Зеленскому, когда у него передозировки. Но она имеет самый высший доступ к государственной тайне. Через нее проходят все документы с грифом «совершенно секретно». Я хочу напомнить, муж госпожи Марии Левченко российский гражданин, который не мог работать в своей сфере без сотрудничества с российскими спецслужбами. В чем дело? Ну, первое. Гагиашвили вообще-то русский гражданин. И официальные данные подтверждают, он не вышел из российского гражданства. Да, я понимаю, что тогда, когда в Украине пробовали при Авакове как бы поддержать вот этот бандитский способ борьбы с наркоманией, через убийство, пытки и лишение свободы, незаконные тайные лишения свободы этих людей, Гагиашвили удалось где-то в 15 или каком году получить украинское гражданство. Хотя для меня это вопрос. Насколько мне было известно, его завозил в Украину кое-кто с партии регионов в 2010 году. И именно тогда он вошел в Украину, и тогда, параллельно, будучи российским гражданином, ему как бы тогда организовали украинское гражданство. Но как бы сейчас говорят, что это 15-й год. И у меня очень большой вопрос к Авакову, который тогда именно протягивал целый ряд россиян, которым дали украинское гражданство под очень сомнительные поводы. Этот вопрос еще нужно будет задавать, и нужно будет получить ответ. Кто протеговал, кто был инициатором предоставления украинского гражданства. Но самый главный момент, Гагиашвили, не отказавшись от российского гражданства, сейчас имеем эти доказательства, он должен был быть лишен гражданства Украины. То, что, помните, было с Сашей Боровиком. Соратник Саакашвили, немецкий гражданин, приехав в Украину, хочет Украине помогать. Ему дали украинское гражданство с обязанностью в течение 2 лет отказаться от немецкого. Он не отказался. Даже не сделал действий для этого. Его не лишили, лишить у нас не можно. Ему признали предоставление украинского гражданства таким, которое не состоялось, поскольку он не выполнил необходимые условия. Та же самая история по Гагиашвили. Как действующий российский гражданин, он должен быть лишен украинского гражданства. Но только маленький вопрос. Он при назначении на пост заместителя министра внутренних дел, вдумайтесь только, министра внутренних дел, он должен был пройти спецпроверку. При спецпроверке нельзя не обнаружить факт наличия российского гражданства. Просто нельзя. В России эти материалы публичны, они не тайные, они не прячутся. Они у них в открытых реестрах. Наши журналисты, вот только вспыхнул скандал, за один день уже получили десятки доказательств того, что Гагиашвили является сегодня действующим российским гражданином. То есть те, кто протягивал его в Кабмине лично с Гончарюком на верхушке, проводил его решение о его назначении заместителем министра, уже уголовные преступники. Они назначили его без спецпроверки. Или был фальсифицирован результат спецпроверки. Я уже молчу о том, что назначение могло произойти настолько одиозной и настолько никчемной личности только под прямым давлением Зеленского. И только из-за чего? Да потому что жена Гагиашвили – подружка Зеленского. У нас уже антимонопольный комитет, одна подружка Зеленского возглавляет, там много таких подружек. А это еще с времен 95-го квартала. Я сначала думал, просто подружка, он ей сделал подарок. Да нет, сейчас тоже буду публиковать. Отыскал материалы Deutsche Welle, Украинская правда, другие. В 2020 году Зеленский пригласил журналистов посмотреть на его кабинет. Вот завел в кабинет, вот первый раз завожу журналистов, все посмотрите, что у меня тут есть. И представляет, а вот здесь Мария. Она со мной в одном кабинете работает, мне без нее нельзя, никак нельзя. Судя по всем обстоятельствам, я так понимаю, что Мария Левченко, а это супруга Гагиашвили, что она, наверное, еще и детокс организовывает Зеленскому, когда у него передозировки. Но она имеет самый высший незаконный доступ к государственной тайне, самый высший. Она сидит в кабинете Владимира Зеленского. Через нее проходят все документы с грифом «совершенно секретно».
через нее проходят документы о наших спецоперациях против России. И она принимала незаконное участие в том совещании, после которого была слита операция по вагнеровцам. Я хочу напомнить, муж госпожи Марии Левченко, российский гражданин, который не мог работать в своей сфере без сотрудничества с российскими спецслужбами. Он, полицией России, был в конце 90-х, в 98-м, по-моему, году, доведен до суда и был осужден в России. А потом это обвинение исчезло. Такое бывает только в одном случае, когда человек завербован ФСБ и начинает работать на ФСБ. Они оба, и Гаиашвили, и наша сверхсекретная сотрудница, имеют очень хорошие отношения и дружбу с депутатом Госдумы от «Единой России» Боксером Валуевым. Они вместе фотографировались. Более того, Гаиашвили в то время, когда они с Левченко уже были женаты, он был помощником Валуева. Причем формально работая в Ростове, он был помощником в Петербурге, и он там постоянно находился. Вы понимаете, насколько это все глубоко зашло. Они вместе в Крыму, еще, слава богу, до оккупации с ним фотографировались, прочие вещи. Сама Мария Левченко гордится фотографиями, где она там возле звезды, какое-то там в России, наверное, очередное было помутнение, вот эти голливудские звезды, звезда Путина. Она возле этой звезды, присел, радостно, с улыбкой фотографируется. Знаете, я бы увидел такую звезду, я бы тоже сфотографировался, но я бы там ногой по морде Путина бы наступал, может быть, шиши какие ему там ставил, плевал бы для фото на эту звезду. Я не знаю, что бы я делал, но что такое. Но присесть и улыбаться, и позировать, улыбаясь, это нужно очень любить. Это как мне вспоминается, когда, помните, разведку украинскую сразу после победы Зеленского поручил он возглавить такому Бухареву с Батьківщины. А Бухарев, все говорили, как бы, о чем вы говорите? Он орденоносец ФСБ, у него орден, медаль ФСБ. ФСБ России. Как бы ничего страшного, это за борьбу с наркотрафиком еще задолго до войны. Как бы нормально, все хорошо, сотрудничество в этом направлении было. Да, я говорю, хорошо. А поясните мне, почему Бухарев, уже когда год, по сути, у нас шла война, больше полгода, осенью 2014 года, во время выборов в Верховную Раду Украины, несрочных выборов осенью, в своих избирательных документах, в своей рекламе хвалился, что у него есть орден Федеральной службы безопасности. То, что у него этот орден есть, в принципе, это не преступление. Это были другие времена. Но то, что он этим хвалился через полгода, когда у нас уже Иловайский котел прошел, и он этим хвалился своим избирателям, это уже преступление.